Любовь. Люби и близких, и чужих. Люби всех, как своих родных. Люби Господа Христа, тогда не будешь без плода. Радость. Радуйся, Бог спасение явил. Даром великим тебя наградил. Радости реки текут далеко. Пусть не иссякнут потоки ее. Мир. Мира плоды в своем сердце расти. Мира от Бога, что может спасти. Мира того, что дает благодать. Дай ему в сердце своем возрастать. Долготерпение. Есть плод от Бога, важен он. Ты, может, кем-то оскорблен, душа болит. Так есть лечение, расти в себе долготерпение. Благость. Иметь в себе великий дар, такой есть благость, очень сложно. Но без него молитв нектар, донесть до Бога невозможно. Милосердие. Чтобы помочь другим в беде и в вере проявить усердие, нам нужно, чтобы росли в душе плоды Христова милосердия. Вера. Вера прекрасным цветком расцветет, вера плодом все труды завершает. Веруй, надейся и смело иди. Вера к спасению маяк на пути. Кротость. Кто кротость с малолетства обретает, в том духа плод великий возрастает. Будь кротким, словно агнец на кресте. Пусть кротость будет спутником тебе. Воздержание. Закона нет на воздержавшихся от зла. Не наказуем воздержавшихся греха. Иисус Христос – пример для подражания. Его порадует твой друг воздержание. Скорбь души моей.
смерть.